Итак, что же все-таки шуршит в циркуляционном насосе? Сейчас разберем и посмотрим. Все-таки добрались у меня руки посмотреть, что же там устройство внутри. Итак, я выкрутил 4 винта под шестигранник. Давайте попробуем его скрыть. Ну, тут, в принципе, электрическая часть в порядке. Тут все понятно. Тут якорь и статор. Статор, якорь, помпа сама. Тут бежит вода, соответственно, тут ее забирает, через крыльчатку выкидывает дальше. Значит, тут подшипников нету. Тут тоже. Весь вот узел. Как-то вот это вот внутри, что ли. Внутри, по-моему, эти подшипники. Сейчас попробуем разобрать. Ага, вот. Так, раз втулка. Вот здесь он задевал, видим след, да? А задевает он потому, что, скорее всего, вот эта втулка имеет выработку. Поменять ее сможет, наверное, только какой-нибудь профессиональный токарь. Также мы не забываем еще про якори. На якоре не пойми, из чего сделано. То ли пластик, то ли что. Сама здесь втулка, и получается вот здесь вот подшипник второй. Вот там вот это. Тут не подшипники, тут втулки, потому что все это в воде работает, подшипники работать не будут. Вот тут вот люфт, соответственно, и люфт вот здесь вот. То есть тут, к сожалению, ремонтировать, я так понимаю, нечего. Сейчас еще выкручу винт и посмотрю, можно ли там что-то достать. Но даже если я там достану, вот здесь надо снять как-то крыльчатку. Ну, крыльчатку снимем, допустим. Снимем этот кожух. Ну и как-то ту втулку попробовать отремонтировать. При том учете, что вот эти вот у нас окажутся целыми. Даже если мы все это отремонтируем, нужны будут новые прокладки, потому что прокладка вещь одноразовая, никакие герметики, мне кажется, здесь работать не будут. Поэкспериментировать можно, конечно, у кого есть много свободного времени, поснимать и поставить насосы, посмотреть, где у него что течет. Ну а так, вот он и начался. Еще бы интересно новый насос разобрать. Жалко, прокладок нет, потому что его нужно будет по-хорошему переуплотнить, раз туда залезть, и посмотреть на новом насосе, есть ли люфты такие или нет. Но я думаю, их нет. Либо они очень маленькие и рассчитаны на тепловой зазор. Но здесь сейчас попробуем что-то вскрыть. Поэтому он и хрустел, а в конце даже начал закусывать. Потому что, я так понимаю, на этих втулках стоял он у меня вот так вот, под углом. Стакан можно развернуть, конечно. Износ втулки поменяется, но возможно износ и здесь. Поэтому вещь, к сожалению, не ремонтно пригодная. Китайцы делают все так. Поэтому вот мы и добрались до него и узнали, что там наконец-таки шуршало. Сейчас я поставил насос меньшей производительности. Во-первых, он не так сильно гонит воду и не слышно, как батарея она льется, потому что с этим насосом даже на самой первой скорости я слышал.
Но он немножко и не для моего дома. Я его взял в будущих планах, что буду расстраивать его, но как бы до этого не дошло, а насос жужжал. Поэтому взял полегче, послабее, но зато он тихо работает. А этот можно, конечно, попробовать отреставрировать, но я думаю, все это не имеет никакого смысла. При попытке разборки все сломалось. Соответственно, отломился сам вал от якоря. Это пластик. Все это одноразовое. И ремонту, к сожалению, не принадлежит. Ну, либо надо как-то приловчиться. Мы в руках разбирали, чуть-чуть подбили, и вышел вот такой результат.